Саме така доля спонукала усі освітні заклади села Піски. І траплялося це завдяки отаким от подарункам від сепаратистів.

Здесь уже ничего практически не осталось. Это все разрушено. Те люди, которые говорят о том, что они заботятся о жителях Донбасса, в результате они принесли сюда только разрушение. Ну, вот Давай, переходи. Тут это не конкретно градом били сюда. Да. Это от града. Это задняя часть. У нас там есть 4. Там еще дальше много чего есть. И 12, и 7. И фосфорные мины работали недавно. Ну приблизительно да. сколько мин прилетает за вечер? Вот. Или за сутки? Да кто их считает? Да. Сцена, зал, да, все что от него осталось, Здесь выступали раньше. Концертный зал.

Пускай смотрят нафиг. А, да. А, да. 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 да ну. остались... стороны. А, Чтобы это... видно было, что это научная Это так. Хорошо, пробейте чикс-чикс. Нету чикс-чикс. Две штуки. На вылет. Можно взять чуть Конечно. Я принесу. Одна, но вот это вот центральная, это попало 152. Остальное тут еще добавляли регулярно мину. Хліб. <гум> да. Ні, так оце раніше вони взагалі боялися всього. А зараз вже трошки роздуплились. У нас раніше ні одного кота не було. Барбосик. Помінялися 800? 900. Так.